Всем привет! Доброго времени суток. Добрый вечер уже. Да-да-да. Намасте, Хариом, Сайрам. Показываем нашу непогоду. У нас метели, пурга, снегопады и гриб. Я вырежу. Что я Как тебе? ты вырежешь? Очень просто. Ножницами? Как я обычно делаю. Ножницами я делаю. Такое небо непонятное. Да? Какое-то, как и туман, и как ярко, и солнышко. Когда отсвечивает. Да-да. А мы едем на день рождения к внучке. Ей сегодня 2 годика. Внуку 3 года было, 31-го, а внучке вот сейчас 2 года будет. Сегодня. Есть. Да. Что меня снимать пьяного? Давай, рассказывай. Что меня пьяного снимать? Это ладно. Что снегопад, что ожидается у нас завтра? Такая же фигня, Такая же фигня, такие же непогода. как и сегодня. У нас метели, ночью аж завывает, аж свистит в окна сквозь ставни. Ставни закрываем, и все равно свистит аж. Мы любим спать в темноте. Да, особенно ночью. Да-да. День прибывает. Мы еще те блогеры с 2000 года запечатляли все в своей жизни. А теперь вот надо все переделать с кассет на USB, все скидывать. А это дорогое удовольствие. В магазине надо все делать. Какие красивые облака. Какие красивые облака. Отсвечивает красно. Едешь и смотришь, а дорога серая, лето вьется. Дороги, дороги, дороги. Я заметила, вот у нас, мы когда в России жили, вот дорога все равно была, расстояние как-то оно ощущалось. А здесь почему-то расстояние вообще не ощущается. Вообще не ощущается. Какое расстояние ты пишешь? Ну, вот от города до города сесть и поехать. Вот даже это, чтобы эти 50 километров проехать до врача, ты не захочешь ехать никуда. Это надо выбирать день, как-то ехать. Ты не равняй Россию. Вот. Мы там на коняшках ездили. Да. А тут вообще не чувствуется. Мы, например, имеем право выбора врача. Мы не привязаны ни к какой поликлинике. Мы можем быть у одного врача, потом поменять другого, если он нам не нравится, уйти к другому врачу и быть у него. И мы не привязаны. Все теперь, а тем более сейчас все передается по интернету, карточки.
врач делает предыдущему врачу запрос, и тот должен выдать всю историю болезни. Если Вот. один врач не дает больничную, бы я пошел к другому, тот даст. Да, так многие и делают, которые ходят на больничный. И расстояние здесь вообще. Вот, например, глазному я сделала термин, не стала у себя делать вот здесь, а поехала в свой город сделать. Он 40 километров от нас, 40, я даже не знаю, ну где-то 40 километров примерно. И это для меня расплюнуть. Я проехала туда, и обратно, и домой приехала. Да еще и по магазинам прошлась. Смотришь, и день прошел. Ну да, как бы так. И не ощущается того, что вот, и никакой загруженности нет. А в России, ты знаешь, ты думаешь, вот тебе надо ехать, это загруженность, это вот это. Не знаю, даже и машина была у нас в России. И все равно, что мы часто к Любке выбирались в Санкт-Петербург? Конечно, нет. Нет, потому что прежде чем подумать, надо еще машину отремонтировать, подумать, посмотреть. Ну, как-то так вот, чтобы она доехала и приехала. Один раз вообще даже без тормозов ехали. Были тормоза всегда. Плохенькие, но были. Плохенькие, но были. Через несколько качков, да, Ну, срабатывали. Так что вот такие вот дела. А здесь вообще ничего. Может быть, здесь потому, что сплошь и рядом деревни. Они прям... Ты проезжаешь постоянно по деревням. С одной выехал, в другую заехал. И здесь не ощущается никакого пространства между деревнями. Ты не равняй Россию, какая она маленькая. Да? Да. И Германия. Какая большая. Да, Германия это один Алтайский край или какая-то область. Тверская область, и то, наверное, больше Германии. Уж не говоря о других областях. Там от деревни до деревни в России 12 километров. А здесь 100 метров. Это самое меньшее 12 километров. Ну, в районных деревнях вот таких вот. Что это такое? Не знаю. Подъехали. Вот. Не успели вот выехать из одной деревни показатель. Вон она, уже другая деревня. Ну, где тут? Километра нет. Ну, километр, может быть. От силы. Только разгонишься и тормозишь опять. Может быть, из-за этого. Как-то так. Здесь как серо все. Ну, немножко снег есть всё равно. Ну да, есть. Сероватое такое. Ну правильно, он сейчас не идет, и через некоторое время опять пойдет. Но все равно чувствуется. И затянуто все облаками снежными. Снежными облаками. А я снимаю фильмы и не собираю, и не выставляю. Ай-яй-яй-яй. Да нету времени. Вот опять внуки заболели. Вот опять надо ехать к Юле. Вот что делать? Сама заболела. И работать надо. И детей жалко. Серо, хмуро, печально. Да, кашель у меня.
Давай уже просыпайся, едешь, кобыла. О! Вот из-за тебя я не могу полностью фильм просто поставить. Вырежешь? Ого. Это же время надо, это же сидеть надо, это все прослушать, просмотреть надо. Я же не матерюсь. Но все равно. Есть жеребец, есть кобыла. Есть Некрасиво. сука, есть кобель. Это все русский язык. Что я могу сделать? Да? Да. Ух ты, это что за тачка такая, блин? Электричный. Развозят что-то. Пиццу. Пицца. Мюнхен. Не, Мюних. Мюльдорф. Ой, точно Мюльдорф. Какие облака. Облака. Серые. Томные, такие тяжелые. Как будто вот сейчас раз, и они сядут на землю. Наверное, воды много в них. Им так хочется опуститься, присесть на землю, отдохнуть, сбросить с себя лишнее и взмыть легкими, белыми, пушистыми ввысь. Ты что-то уже стихотворение заговорила. Да запросто. Там гости уже, наверное, сидят, ждут нас. Одни. Мясо ждут уже гости, наверное, сидят. А мы еще только едем. Мясо, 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 мясо. Да. Мы мясо, 2 салата сделали, дочь. Ты кому сейчас говоришь? Внучи. На стол. Только колбасы тебе надо взять больше, ничего не надо? Да-да, колбасу варю. Вот только от колбасы берешь и быстренько назад. Да-да-да. Вот мы выехали из города Таранройта и едем домой. Снег лежит буквально везде. Такого здесь никогда не бывало, в этих местах. Снег никогда не лежит здесь. Вот, незаметно 2 года пролетели. Уже дети большие. Так, у нас теперь февраль, март, апрель. Вот, 1,5 месяца почти пройдет. Да нет, почти 2 месяца пройдет. И снова 2 дня рождения. Уже маленьким нашим погоду будет. Уже нашим малюсеньким будет погоду. И Вадиму, и Доминику. Рабочий день сегодня, поэтому долго не задержались, да. И у
меня еще гриппозное состояние, так что долго не стали сидеть. Поехали домой. Заражать не хотим никого. Все. Сейчас мы вывернем напрямую. На 1 цент здесь дешевле. На этой заправке. Всего на 1 цент. Подорожало все. В магазинах все подорожало. А зарплата не повысилась. Ну, они не короны убивают, так голодом морить будут нас. Хотя минимальная зарплата установили, правительство по Германии установило, что ух ты, зайчик побежал, что работодатель не может дать минимальную меньше, скольки, 9,50, да, или 9,60? 9 евро, 9 евро 60 не имеет права дать работодатель зарплату. Если он принимает на работу рабочего, он не имеет меньше поставить ему зарплату. Вот так. А раньше было 5 евро, даже вот в Саксонии. Самая у нас такие Саксония, и дальше туда земли были бедные. Вот у них там вообще по 5 евро люди работали в час. А сейчас вот везде приняли вот такое вот законодательство. Но это очень даже хорошо. Уже люди не будут работать почти за бесплатно. Большой наплыв, конечно, с Кроации, с Югославии, с Румынии. Вот. Большой наплыв, и работают люди за копейки. Ну и нашим тоже достается. В любом случае зарплата очень маленькая по сравнению с ценами, которые сейчас существуют. Вот так как-то. Ладно, на ночь глядя не будем о грустном. Выживем. И не такое выживали, и не такое проживали. Я помню, у мамы мы ходили в школу, и у мамы зарплата была 30 рублей. И мы жили, мама еще корову держала, еще и сено покупала, и солому, потому что того сена, что давали бесплатного, не хватало. И дров, которых давали бесплатно, тоже не хватало. Покупали все. Конечно. Единственное, что вот плохо, что здесь мы не можем не посадить своего, ни картошки, например, ни свеклы, ни капусты. Это все скупли. Ну ничего, не умираем же, проживем. Я сегодня вот тоже разговаривала с подружкой со своей. Она живет в Заксоне. И я ей говорю, да где это видано? Люди плачутся, страдают. А посмотри сейчас везде. Зимой едят свежие овощи, свежие фрукты, свежие ягоды. А ведь раньше наши родители не знали этого, чтобы свежее есть. Наши бабушки, дедушки не знали. Только цари наши ели, государственные правители ели. У них только были вот такие теплицы, парники, из которых они питались вот этой вот вкуснятинкой, свежатинкой. У них на столах были фрукты заморские и все такое. Парники работали и кормили, а люди бегали, воровали, а их убивали за это, головы отрубали, руки отрубали. А мы живем, мы это все едим. Ну пусть мы не купим килограмм, ну 200 грамм, 100 грамм мы можем для себя позволить купить. Уж в охотку-то, если. Даже наплевать на это ГМО, даже выращено пусть там ГМО или не ГМО, но все равно это свежие. Конечно, он
попадает какая-то часть, все равно попадает этих нитратов, попадает и в это. Но наш организм настолько прекрасен, это же завод по переработке, даже яды перерабатывает. Я не помню кто. Сейчас я вспомню, кто из ученых употреблял яды. Яд, чтобы его, он знал, что его должны отравить, потому что ему в юности сказали, что ты умрешь от яда. И он начал употреблять мелкими дозами яд. И он настолько окреп, когда его действительно хотели убить, отравить ядом, яд на него не подействовал. Да даже вот этот у нас, как его, про него басни все ходят, рассказывают. Распутин. Он тоже ведь себя закалял. И яд его не взял, яд его не смог убить. Ведь никто не знает правды о нем. Ходят только басни или извращенные истории, рассказы. Ну, во всяком случае, он себя закалял. И его яд не взял, пока его не убили, не застрелили. Вот так. Так что наш организм настолько способен даже яды перерабатывать. А уж не говоря тут о ГМО или о чем-то нитратах каких-то. Мы настолько способны и уникальны. Мы вселенная, мы полностью вселенная. Так что не бойтесь ничего. Будем жить. Сколько нам отведено, сколько Бог дал, столько мы и проживем. И продвигаемся. И всем пока. Пока-пока. Пока-пока. Спокойной ночи. Good night. Добрых снов и добрых сновидений. И не думайте ни о чем. Живите радостью и позитивом. Сначала. Как по-немецки сказать, куда ты несешься? Да, как по-немецки сказать, куда ты несешься? Warum fährst du so schnell? И все, больше нет слов. А русский язык это богатый язык. Куда ты несешься? Куда ты мчишься? Зачем так быстро едешь? И так далее. И так далее, и матом, и тому подобное. Так, вот куда ты едешь, знак стоит. Уи! Деревня начинается. Офигеть.